Başat sürsün, soşat sürsün. Ramli. Ramladay. Жаңағы бір жауайын деп тұрмын не. Пытаюсь поймать кого-нибудь, чего-нибудь. Но все мои это старания ноль. На толке поменял червячка, ну, одного съел, оказывается. Другого поменял. Ну, вопросов не было. Как-то незаметно. Не знаю, как съел или сорвал ли. Вот такой положение. Там на поплавок тоже несколько разные приманки поставил. Перловку попробовал. Кстати, на перловке червяка. И песку попробовал. Червяка час, наверное, полтора. Ветер также то усиливается, то чуть притихает. Ну, бесполезно. Это примета, которая, когда рыболову плохо, комфортно, а рыбам хорошо, это не получается. И рыбам все тоже как-то плохо, потому что немножко ожидается дождь со снегом, там перемена давления, воздух повышается, 52 было до вечера, до 61
глубокое, ноябрь, глубокая осень, поэтому ожидается такое. Здесь тебе рыбалка. Самое главное на рыбалке делать меткий. Попробовал все методы изловили. Приманки. Что сделаешь? Бывает и такая рыбалка. Сейчас вот друг припрет. Он поехал, поплыл в эту сторону. Так, рыба есть, но не зря есть свечка. Редко встречается. Ветер. Ух ты, это дернул. О, есть. Не зря. О, одного вот такого подлещика поймал. Одного подлещика поймал. Не уходит? Да. Вот какой. Ну, кошак будет доволен. Теперь. Главное, чтоб такой голодный не остался. Ну как у вас? Пойдет? О, кошак будет доволен. Vallahi bir balık savaladık mı ne? Не зря сидел. Рыбалка состоялась, самое главное. О. Ну и как? Можно посмотреть? Или нельзя? Такие. А? Одна такая. Ничего себе. Вот недавно взял. Это хорошо. Ты что, сидеть будешь? Да, вниз пойду-ка. Пойдем. А я вас ждал.
такой рыбалка. Самый главный заявилась такого. Это что за рыба? Подъязик, да? Подъязик. Я плохо разбираюсь. Эх, чебаку. Чебак крупный, да? Вот. Чебак крупный, говорят. А? Значит, чебак подошел. Да, и ветер немножко утих. А, Ветер чуть-чуть утих. стих, да, вот? Прямо какой ветер был сильный, да? Вот, блядь, ветер отвивало. Ладно, еще. Еще пока можно рыбачить, пока еще тепло. Да, надо, да. Потом будет погодка разный. Ладно, килограмм на 4 взял, блядь. Вот. Килограмм на 4? Да. Нормально. Конечно, нормально. Это вообще отлично даже. Я уже сколько? Раз, два, две штуки ушло у меня. На что ловили? Силикон. Силикон? И силикон, и блесна. Не берет на одну, меняю, пробую другое. Что-то берет все равно. А вот сегодня чисто на силикон. Да. Ну, Один тут подходил как раз, вот недавно, когда я сидел, как раз машина вот здесь у него стояла. Он говорит, оттуда вот так прошел, говорит, ни одной, говорит, поклевки не было. а ее от берега нету. Это, Не берет она А. вся туда, к середине. да, А возле берега я пробовал, нихуя не хочется. да, посередку, да? Да? Вот считай, я от берега отъезжаю, Ага. аж даже за середину кидал. Еще дальше, да? Да. Метров 25. Он на глубокой, наверное, ушел, да, уже? Ушел за середину, возле берега нет. Ну что ж. Хватит. Ладно. Еще раз засунь под голову. Может еще попадет. Все, до 4 попадает домой. Чебак. Сегодня этот снег пойдет сейчас. Дождь со снегом. Когда-то должен идти. Еще Что подрастем. посижу.
часа, да, кажется, да? А? Чего? Нет, 2 часа, говорю, ловили, да? Наверное. Не больше. Часа 3. Ну, одного крупного щенка поймал. Продолжаю рыбалочку.
рыбалочку. Сейчас вот на этой домке поймал одного крупного щебачка. Вот такого. Грамм 150, может даже. Вот такой ладошников даже. О, вот такой. Вот так. Продолжаю рыбалочку. Алло? Қайда жүрсің? Мен судың жиегінде отырмын ғой. Қайда? Мына южный жерде. Жарайды. Bir орыстың Қонақ кетті ғой. Қашан келесің енді? қазір біраздасын қайтамын міне енді. Жарайды, жақсы. Ағайын туысқандар, міне балық аулауымды жалғастырып жатырмын. Мынау жерде, мына Донка деген қармаққа жаңа бір үлкен шабақ ұстап алдым. Енді шабақтың өзі кішірек болады, сондықтан оны үлкен деп аталады. Міне мынадай алақанға сыймайтын дейді мұны. Міне әлі тірі, жаңа ғана ұстап алдым. Сондай шабақ міне. Міне әлі қозғалып жатыр. Міне. Мынау екінші камерам ана қойып қойған. Ода түсіріп жатыр. Мынадай шабақ міне. Ал енді жалғастыра берем. О, міне қандай. Ағаш жаңа жаңбыр тамшылаған, енді жаңбыр кішкене тоқтады. Қатты жел болып еді. Жел ауысады ғой деймін тегі. Тымық бола қалды. Қазір енді біраз бір жарты сағаттың отырамын да қайтамын. Мына жақта күн міне бұлтты. Тура түнеріп келе жатыр, қазақша айтқанда. Мына жақта. Сондықтан қайту керек біраздасын. Мына велосипедті үйге жеткенше 1 сағаттай болады.
Міне, мынадай шабағым міне. Алақанға сыймайтын шабақ. Қазір қармақтарымды жинай бастаймын енді. Разорву балочку. Сейчас проверим. Что-то поклевка была, кажется. Сейчас одного чебака поймал. Гукнуло такого хорошего. Сейчас посмотрим. Вот. Еще понял, как теперь. И что-то не дергается. А червяка съел. Вот, вот, вот. Не надо. Не съел. Сейчас посмотрим.
темный пойдет, а на нас смотрит. Продолжаю рыбалочку.